Здравствуйте, друзья подписчики. Очередное видео по мини-трактору Шифинг SF244. Это небольшой такой обзорчик по системе охлаждения. Задают люди много вопросов, почему он типа греется в работе, завоздушивается система охлаждения. Первое, это что говорил Николай Маслов, что два радиатора ставил, переносил со стандартного места наперед и добавлял еще один радиатор. Я не знаю, я в этом году отфрезеровал в районе 4 гектар. Сейчас он, например, стоит тоже с фрезой. Вот последний огород дофрезеровал сегодня, уже заканчивал по небольшому дождику. Вот небольшой дождик прошел, такое слезы. И по синоптику больше дождя нету. Итак, первое дело, что мы сделали, это вот здесь была такая горловина пластмассовая. Сейчас я уже ее не найду, я просто ее выкинул. При первой работе, когда она стояла, вода, получается, выхлепывалась, и он набирал температуру. Ну, температура была где-то в районе до 90 градусов. Но это, получается, ну, где-то я заливал в течение пару литров воды. Потом я сделал вот такую вот крышку. Крышка с такого вот гидробачка. Вот они, идентичные. Вверх вырезали. Через пластину. Пластина такая миллиметра 2-2,5, чтобы хорошо было болтами прижать. Правда, крышки надо уплотнительную и хорошую. Это первое, что я рекомендую сделать. Второе, надо следить за натяжкой ремня помпы. Вот как видите, и третий основной вопрос, это то, что радиатор стоит по ходу с левой стороны трактора. Вот так вот. Как видите, стандартное крепление было вот здесь. Вот стандартное. Вот здесь. Я его оставил, чтобы показать для видео. И там он так само он был смещен ближе к водителю и был отстранен дальше от вентилятора. Поэтому что мы сделали? Вот. Примерно на руку, ну, в пальце у меня между сотами радиатора и лопастями вентилятора входит. Ну, где-то в пределах 1,5-2 сантиметра нужно делать. Это надо пересверливать крепление радиатора. Это мы сделали. И вот этим вот хомутом подводили радиатор. Ой, к радиатору генератор. Потому что это было изначально чуть-чуть накосяк. И он просто обдувал верхнюю часть сот. И все. Нижняя часть сот и вот туда дальняя под двигатель была просто не задействована. Поэтому вот так вот сделано. Рекомендую это сделать вам. И еще один нюанс. Спрашивали меня по поводу завоздушивания системы.
Было тоже, когда я его осенью купил и зимой переводил на антифриз. Ну, я как обычно вот сюда залил воду сюда. Он день я ездил завоздушенно, он температуру не набирал. Ну, во-первых, уже холодно было. А теперь заливаю воду. Ну, когда вы меняете с антифриза на воду, я менял. Заливать только через радиатор. Это в пределах будет 15-16 литров. Войдет. И потом, если надо, будет долить верхний расширитель. Бутылочка это просто сделано так, что вот видите, накапало чуть-чуть. Потому что при температуре жидкость расширяется. Мы начинал ездить на антифризе. Вот так вот. И при работе 70, по-моему, самое больше у меня было 76 соток, что я в день фрезеровал. Но это температура 80 максимальная, ну 82-85. Такая вот рабочая температура, вот как видите, по указателю на зеленом. Вот так вот. Трактором я очень доволен. Всем спасибо. До свидания. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, задавайте вопросы. До свидания.